Всем привет! Вы на канале Смирнягина Марин. И сегодня у нас будет челлендж всяких разных таких вот кошельков и пеналов. Я вам о них расскажу, покажу и, может быть, даже посоветую, чтобы вы такие купили. Итак, начнем. Давайте начнем с вот этого. Это такой пенал. Вот так вот оно открывается. Он стоит совсем недорого, всего 150 рублей. Он с такими вот состоит из нескольких таких точечек. Он очень прочный. Он вот такой вот красивый. Конечно, есть еще и другие цвета. Дальше такой вот тоже пенал. Да, вот так вот. Так вот, короче, тут. Вот. Это, можно сказать, он из ткани такой. Он из ткани. Вот. Дальше это у нас кошелек. Вот. Сейчас. Вот такой вот кошелек. Он такой, цвета такого вот, ярко-зеленого. Точнее, вот такой. Если вы думаете, что из этого будет вывалиться мелочь, на самом деле нет. Вот, дырок тут нет. Вот, даже смотрите, вот, монетка. Сюда вот положили, если вы там, например, идете, видите, оно никак. Он состоит из такой ткани. Тут есть еще такая вот. Закрывается очень хорошо и открывается. Вот так вот внутри. И монетка только так выпадает, и все. Дальше это 2 в 1. Можно использовать для чехла, для телефона и для кошелька. Вот сюда влезет любой телефон. Например, это не мой, конечно, телефон. Вот сейчас. Упс. Так, вот. Вот, легко он засовывается сюда. Сейчас я вам покажу, как это очень просто. Вот, очень просто. Да, достается очень легко. Вот, он вот тут на магнитике. И монету тоже сюда можно вот так вот положить, и ничего не будет. Он тоже составлен, сшит, наверное. Так, дальше это тоже 2 в 1. Можно в виде кошелька, можно телефон сюда ложить. Он тоже с такой, только с большой. Тут тоже просто вот так вот. Мелочь отсюда тоже не вывалится. Вот монетка. Вот, она не вывалится. Тут хоть и есть такие дырки, но монетка точно не вывалится. Да, даже если вот так вот и вот так вот будут расти, все равно не вывалится. Вот. Если вы будете вот так вот бежать, если оно открыто, то конечно же, оно вылетит. И вот последнее тут. Это такой пенал школьный, мини. Вот. Например, сюда можно линейку, карандаш и так далее. Вот. Он такой тверденький, сердечко такой розовенький. Конечно, есть еще всякое разное. Сейчас я вам поближе покажу. Свет. Вот такой вот. Такое вот сердечко. Тут написано «Мое счастье». Вот, мое счастье. Вот.
Сейчас я вам покажу все то, что я... Вот, и расскажу. Вот, это пенал для школьный. После наругайтесь он может быть. Это 2 в 1. Можно в виде кошелька, можно как бы сюда положить телефон. Это тоже. Можно телефон, можно в виде кошелька. Это кошелек. Легко закрывается, легко открывается. Это пенал. Вот такой вот он сейчас. Вот. Его, конечно, может тоже в виде какой-нибудь, ну, вот так вот мини-сумочки. Он вроде бы красивую бабочку. Вот. Ну, можете еще и в школу носить. Так, а вот это тоже пенал. Его тоже можно в виде кошелька, ну, как вы хотите. Вы можете тоже в виде сумочки. Ну, короче, вот. Такой пенал. Отсюда тоже ничего не вывалится. Даже вот такие монетки и бумажные тоже. Вот. Сейчас я вам покажу просто то, что я показывала. Вот. Это 2 пенала. Это 2 в 1. Кошелек и еще один пенал для школы. Вас не ругают, если вы, например, принесете либо такой пенал, либо такой пенал, или такой пенал. Вас за это не наругают. Я, например, хожу вот с этим. Но есть еще всякие разные пеналы. А я сейчас могу вам показать свой. Вот пенал мой. Так, сейчас вот. Он такой серебряненький. Тут Париж такой вот. Сейчас вам покажу. Ну вот, эльфовая башня. Открывается он очень легко. Сейчас я вам его открою. Его даже можно поставить на замок, если, например, там, ну, ваши одноклассники там его, например, смотрят или там увидят то, что вы положили сюда деньги. Ну, вот. Можно тут, ой, так, по-всякому. Там, и, например, вам нужны ножницы. И вам некуда положить. Вот. Тут есть такая сеточка. Раз сюда положил, и все. Дальше. Тут есть вот. Можно дополнить карандаш, ручка, еще одна ручка и вот это. Вот. Это очень легко закрывается, легко открывается. Так. Вот. И тут еще есть такая. Тут сюда, например, ну, можно положить стиралку. Вот. Ну и может быть деньги, ну там, что вы захочете. Итак, это видео подходит к концу. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пишите в комментариях, что могу еще вам показать, рассказать или устроить какой-нибудь челлендж. Заходите на канал Смирнягина Марина и подписывайтесь и смотрите это видео до конца.